Сказка «Кораблик». Пошли гулять лягушонок, цыпленок, мышонок, муравей и жучок. Пришли они на речку. «Давайте купаться», — сказал лягушонок, прыгнул в воду. «Мы не умеем плавать», — сказали цыпленок, мышонок, муравей и жучок. «Кваха-ха, кваха-ха», — засмеялся лягушонок. «Куда же вы годитесь?» И стал так хохотать, что чуть не захлебнулся. Обиделись цыпленок, мышонок, муравей и жучок. Стали думать. Думали, думали и придумали. Пошел цыпленок и принес листочек. Мышонок ореховую скорлупку. Муравей соломинку притащил, а жучок веревочку. И пошла работа. В скорлупку соломинку воткнули, листок веревочкой привязали и построили кораблик. Столкнули кораблик в воду, сели на него и поплыли. Лягушонок голову из воды высунул, хотел еще посмеяться, а кораблик уже далеко уплыл, не догонишь.